Друзья, всем привет! Сегодня у нас в гостях вот такой автомобиль. Это GAC Gs8. Вот, у нас первый раз он в гостях. Мы первый раз не ставим систему. Давайте я вам покажу, как это выглядит. Сюда мы поставили пока только комплект наш стандарт плюс. Ну, клиент больше не захотел, сказал, что ему этого будет достаточно. Вот смотрите, здесь, правда, запаска стояла. Нам пришлось ее снять, чтобы разместить наш динамик. Но клиенту сказал, что запаска не нужна, поэтому, в общем-то, приняли такое решение. Сейчас мы все доделаем, настроим электрику, электронику и будем отдавать клиенту. Друзья, мы закончили работу с этим автомобилем. Теперь вы можете послушать, как он звучит. Вот я сейчас вам включу звук Мустанга, но мне кажется, он даже неплохо на этом звуке звучит.